То, если работаешь на дядю братишка мой я тебе вот скажу что если будет вот если полностью вот работаешь на дядю и отдаешь самого себя дяде полностью вот обессиливаешь себя братан мой то в первую очередь то есть приходишь да и как будто вот такой изнасилованный изнасилованный понимаешь вот мысли вообще то есть не лезут ничего не лезет в голову понимаешь, и просто вот, чтобы, так, как будто вот такой киборг, понимаешь, вот, как будто киборг, и все, чтобы вот такой вот, так, просто вот прийти, просто вот употребить что-то, сделать что-то негативное с собой, понимаешь, там все, там, потому что больно душе, брат, это просто работать на дядю, братан, это больно, понимаешь, вот Душа больно, потому что ты вот, я вот занимаюсь да, какими-то вот своими проектами, какими-то делами своими. Что-то вот творю, что-то вот делаю, что-то вот изучаю, что-то вот как-то вот стремлюсь к чему-то, понимаешь? Вот. И вот, например, смотри, вот, а дядя работает на дядю, ты просто вот батражишь физически. Просто вот берешь, тебе вот говорят и ты просто вот батражишь физически. Все, никакого развития, никакой свободы, ничего нету. Просто вот отдаешь самого себя дяде. Все. То есть развитие, а, реализации, о творение себя, а, а, чему-то вот стремление, какой-то хорошей, качественной жизни, а не просто вот жить, выживать, и чтобы вот полностью вот отдавать самого себя за, за, гроши, за копейки, понимаешь, то есть. И вот полностью вот делать такие вещи, которые в жизни, они, они никуда не ведут. То есть работа на дядю, брат, это просто использование, это просто вот использование твоего времени, просто инвестиции, инвестиция вот твоего времени, твоего здоровья, твоего всего, просто чтобы отработать и полностью вот ни к чему не идти, полностью вот быть обессиленным, обезвоженным и полностью вот ни к чему вот не приходить, понимаешь, вот, например, братан, я вот, да, вот работаю вот на дядю, да, на скотской годской работе работаю, и я вот тебе скажу, что как будто вот Использованный, понимаешь, как будто, блядь, вот душу твою ебали, я не знаю, 10-10 людей. Просто вот такое чувство, понял, как будто вот, как же тебе так объяснить, как будто все приходишь, все, то есть как вы, выкинутый, понял? Из общества полностью выкинутый. Вот я, например, сейчас до выходной, я вот что-то стараюсь, что-то тружусь, да, на выходные, то есть у меня нету такого, чтобы что-то отдыхать, да. И вот, например, я вот не смог, вот я зажил, понимаешь, мне там захотелось там что-то, что-то сделать, что-то творить, что-то вот как-то вот реализовывать. И я целый день буду вот пахать, пахать. Сейчас утро, там 9-9 утра или 10, понимаешь? И я буду весь день, вот целый день пахать на себя, братан, на себя, на свое развитие, на свою нишу, понимаешь? То есть, если полностью вот, я тебе вот скажу, полностью вот, э, ну, отдавать самого себя, отдавать полностью вот на деградационные темы, чтобы полностью вот человек обессиливал себя, обезвоживал себя и полностью, блять, ни, ни ни к чему вот не стремился, но это просто вот, братишка мой, это просто вот не для нас, понимаешь? Это не для нас, то есть, брат, работа на дядю, это просто вот, э, я не знаю, использование, э, до измножение полностью вот, ты полностью вот как будто вот использован как будто вот андон использован и просто приходишь и все там утоляешь какую-то свою жажду, вот, что-то вот делаешь негативное, делаешь вот так, чтобы вот ни к чему вот не идти, ничего вот не иметь, и все. То есть, серьезные, брат, по вещи. И если ты хочешь вот как-то вот что-то творить, братан, ты вот должен думать, независимо, независимо, или ты на дядю работаешь, или ты еще на там на кого-то работаешь, понимаешь? независимо ты должен что-то вот думать свое творить. Если ты хочешь вот что-то, какую-то вот хорошую, качественную жизнь, что-то вот как-то вот расти, что-то вот делать и процветать, брат. Потому что, ну, просто вот работать, отдавать себя вот за, за, гроши, просто быть, быть вот на 8 часов, понимаешь, в аренде полностью, на 8 часов полностью вот в аренде, и чтобы вот чего ну, я честно вот я тебе скажу что, что вот это вот вот эти вот работы это это, ну, это просто систематически придумано понял чтобы человек вот чтобы человек не был свободен и все то есть или если ты как-то вот хочешь что-то какое-то вот свое что-то пойми ты вот должен топить всему великому брат потому что дядя тебе вот в жизни ничего не даст. То есть и в жизни ты полностью вот будешь приходить, понимаешь, вот я вот, брат, я, ну, слава богу, нахожу силы работать там, что-то к чему-то стремиться, куда-то идти, нахожу силы, понимаешь, вот. Потому что я к этому стремлюсь, чтобы у меня была энергия, чтобы у меня было все хорошее, прекрасное, и я и шел к всему самому лучшему, понимаешь, то есть. Вот, я к этому иду, я к этому стремлюсь и вот. Если вот полностью делать такие движения, которые в жизни они никуда не ведут и не приведут, братка, потому что э, человек, который работает на дядю, он отдает вот 80% и, или даже больше, я не знаю, зависит все от организма и вот что ты вот делаешь своим организмом. Понимаешь? но где-то так. Я вот среднестатистический, Или там вообще, то есть, сил нету, понял. Но я так посчитал, потому что я вот вылаживаюсь, да, вот прихожу, я еще работаю. Там. На все сто процентов, то есть, брат. Чтобы ты понял, я вот 4 месяца, да, не работал, работал на себя. То есть, на себя. Я пошел на скотскую работу, у меня упала, упала производительность на немножечко, понял? Вообще, то есть, на немножечко да, братан, вот, бывает просто вот как робот делаю, понял, ну, на себя. Но, братан, оно все просто вот идет к всему великому, прекрасному, и я в жизни буду достигать всех высот и только топить всему прекрасному, брат мой. Только так в этом мире вот можно что-то вот сделать, что-то вот творить и куда-то вот стремиться. Потому что Лесли, братан, полностью вот отдавать самого себя вот какому-то дяде, кто он такой, братан, кто он такой, я его не знаю вообще, этого дяди, понимаешь, я, я, не знаю вообще, то есть, что вот такое вот скотская войская работа, блядь, понимаешь, вот отдавать себя вот аренду просто брать, и люди вот считают, вот некоторые, да, вот 95% населения Земли считают, что это нормально. То есть не нужно, вот пойми, не нужно, знаешь, как-то вот двигаться по ровным темам, что-то вот во славу великой свободы двигаться, понимаешь? Не нужно, потому что не дай бог ты сломишься, не дай бог у тебя там что-то будет, понимаешь? Не дай бог ты вот будешь вот таким вот, ну вдруг вдруг не получится, а вдруг там все, а вдруг там это, понимаешь? а вдруг там, а вдруг, братан, вот ты проработаешь всю жизнь, да, простяком, и в жизни тебя никто не узнает, в жизни не будет тебе уважения, и в жизни ты полностью вот осознаешь, когда вот 50 лет ты встанешь, и у тебя пару грыж на спине, у тебя вот полностью вот до изможания болит все тело, полностью вот у тебя ничего нету, никакого стабильного заработка что ты вот заработал за, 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 за всю жизнь, понимаешь? Ничего нету, и ты вот встаешь, блядь, и идешь с утра вот на работу, на скотскую, еще гойскую, потому что тебя нигде вот не берут, потому что ты не включал в свое время голову. Вот в чем суть, понимаешь, человеческая. То есть очень опасная вещь, брат. Если вот человек, он как-то вот... Делает вот такие вещи, которые в жизни, они полностью вот обессиливают его, обесценивают его. Это человек, братишка, полностью вот работает на дядю, брат. И это вот опасные вещи, братан. Работа на дядю, оно вот должно быть все временно. И человек должен к всему прекрасному, великому стремиться. И все в жизни будет ровно, брат, потому что... Если ты вот работаешь на дядю, это просто уходит здоровье, время. Так ты, так ты еще ладно, чтобы ты вот, как я понимаешь, там немного вот не уставал ничего, просто еще так еще есть такие вот понимаешь человечки, что просто вот приходят и они вот рассчитывают полностью вот на дядю. дядя, я тебе скажу, сразу ничего тебе не даст братка мой, ничего в жизни тебе, вот дядя, вот, ничего не даст, кроме зарплаты, запомни. Ты вот в жизни вот ни к чему вот не придешь, ты вот в жизни полностью будешь обесцененным, полностью вот обезвоженным. И как вот можно вот что-то вот поиметь? Как вот можно вот что-то вот сделать, что-то вот творить, как-то вот реализовывать себя, если вот человек отдает самого себя вот дяде. Но это бессмыслица, брат, это бессмыслица. И так годами, так годами, так полностью вот, годами полностью вот делает такие вещи, которые в жизни они ни, ни к чему не ведут, и полностью вот человек отдает самого себя вот дяде. Полностью вот. Я не знаю просто, это выкачка всего, брат. Самое главное, братан, ты вот фокусируй, если ты вот, ладно, ты вот не сфокусированный, понимаешь, что есть. Ты вот знаешь, что это все временно. Дядя, это все временно. Ладно, хер с ним. А, вот есть люди, которые сфокусированы на работе. То есть они отдают полностью себя. Вот, дядя, я вот вижу, вот, видел, вижу таких вот человечков, которые полностью вот, братишка мой, полностью, брат обессиливают себя, обесценивают себя, и полностью вот отдает самого себя вот дяде, и даже вот приходит с работы и еще говорит, понимаешь, там о дяде, что он как-то там работал, он что-то вот делал. Братка мой, скажу тебе так, скажу тебе так, что если вот ты вот делаешь вот такие вещи, которые ни к чему вот не ведут, ни, ни к чему вот ты не стремись, брат. Оно просто вот, пойми, вот человек, когда он ничего вот не делает, ни к чему вот не идет, ничего вот, он полностью вот убивает свою личность. Он полностью вот убивает свою личность, и он делает вот так, чтобы человек, он полностью не был человеком, а был полностью вот таким систематическим червем, который в жизни полностью вот э, делает такие вещи, что отдавать и, и сдавать себя в аренду. Понимаешь, То есть, это серьезные вещи, братка. То есть, если ты хочешь, брат, кинуть вот дядю, ты должен стремиться к всему великому, прекрасному и самое главное, братан, быть чистым в этом мире, быть чистым, чтобы ты не был уязвимым, привязанным к чему-то, потому что сейчас очень много всего, чтобы ты полностью вот привязался и полностью вот сидел на этом, на информации, на вредных привычках, а это все сейчас полностью вот такая тема, которая не нужна, понимаешь, то есть не нужна человек и все, то есть или рост, братка, или деградация. Ебануться. Вот эта собака там. Ашалей. Или рост, братка, или деградация. Деградация, понимаешь? Одно с двух. Выбирай, брат. Как, как тебе двигаться в жизни? И все в жизни будет ровно, братенька мой. Так что давай, братка. топим во славу великой свободы. И в жизни будем... Процветать и расти. Давай, братишка. Во славу!